Так. Дивитися, в принципі, сюди чуть-чуть ну, сам об'єктив, а трошки в сторону. Тож спочатку представтесь, будь ласка. Святослав. Вот. Скажіть, будь ласка, от ви були сьогодні на Вічі, так? Да, присутні. Да. Як вам взагалі от Вічі, яка вже досить давно не була Вічі на Майдані? І як вам атмосфера Майдану? От. Ну, Майдан теж був невеликий. А что с ним не сподобалось, дуже, А что с ним уже не ну, сподобалось? Вообще-то, я в прошлый раз, у меня не был, но у меня случилось такое впечатление, что на данный момент это уже не тот Майдан, в принципе, который был там, допустим, два месяца назад. То есть, вот такое у меня Если произойдет эта самоочистка от всех, которые якобы майда... майдановцы, которые здесь, мягко э, ага. говоря, разлагают дисциплину, вот, то, я думаю, все это вернется в прежнее место. То есть сотники должны это все поставить в прежнее русло. понимаешь, что там победа, где-то бизнес, где-то расслабились, где-то... Но порядок надо наводить на Майдане. Иначе просто получается впечатление сборища людей, которые сами не понимают почему они здесь стоят то есть у них спросили они не знают что здесь делать почему потому что они не майдановцы. они не знают на что ответить истинные майдановцы, они уже в делах в бизнесе в экономике в защите родины здесь здесь занимается безопасностью здесь занимается политикой здесь строят тоже киев тоже надо поддерживать, держать нормальную власть, новую власть. Это тоже в Киеве надо кому-то делать, чтобы Киев был образцом для всех, республик, для всех городов Украины. Да и для России, для всех республик. Вот а скажите, вы ну, еще и на Зисходу повернулись, я так разумею. Ну, ну, ну да. Мы Почти, ну как би бы не то, что э, только недавно. Ми вже здесь шість днів. Ми на переформіровці, на перевороження заняття. Ну, Скажіть, будь ласка, э, як ви оцінюєте э, висвітлення подій, э, з, які на сході, зокрема, перебіг антитуристичної організації от, э, в засобах масової інформації? От ви за цих шість днів могли там, скажімо, зануритися. Вы же понимаете, если наши СМИ что-то и говорят, да, нормально что-то доносят, то с той стороны плохо это доносится. Там прежде всего работает российская агитация. Я бы сказал, симонент Эти симонент ну как, я не знаю, они, они столько яду там вносят, заразы что народ в это верит. Там. Верит свято. Они смело в бой пойдем. Идут смело в бой. Они в это верят, они убежденные в этом. Помимо подлецов, там есть хорошие люди. Хотя подлецов там очень много. Я хотел бы добавить по поводу средств массовой информации на Украине. Последний год, там, допустим, был, который, в котором наше подразделение принесло потери. Информация прошла так, что половину батальона получила ранение. То есть а на самом деле это не правда. Получила половину ранения тех, кто участвовал в операции. А в операции участвовал не весь батальон. вот такие маленькие тонкости, как-то искажают всю информацию, ту картинку, которая действительно происходит там у нас. Плену, плену никого не было. Да, были вооружения. Да, не все вышли из окружения. Но это мало людей, которые не вышли из окружения. Пятеро человек. Но никто не находился. Да, они издевались над нашим человеком. Таскали его, вырезали сердца, там я не знаю, пытались вырезать, исказили. Над мертвыми людьми издевались. Но, опять-таки, это почему-то, это видно, российская СМИ показывает, а наши... Понимаете, так а вот что бы в связи с этим, ну, скажем так, побожало бы журналистам, которые выслушивают вот эти Вы знаете, я всегда нашим. уважал смелых журналистов. Они были на Майдане, они не прятали лицо. Они смело утверждали свое, я уважаю смело. Знаете? доставалось, по журналистам тут стреляли, особенно на Грушевской, это самое первое. Вот. Так что я уважаю смелых, отважных и настоящих журналистов. Но, к сожалению, ну со своей стороны я журналистам хотел бы пожелать, чтобы они объективно, пускай даже если факты жестокие, там кровавые и прочее, так объективно фактически посвящали те события, которые там происходят. Ну вот. Э... Ви як безпосередні учасники бойових дій, як би ви оцінили взагалі перебіг? Бо дуже багатьох цікавить, скільки це ще буде тривати, там, чи швидко закінчиться ця, ця операція? Я що вам скажу диск як диск чесний журналіст. Да? Я в хай передачний журналіст, що не надійтесь на швидке закінчення. Ми хотіли щоб це все швидко закінчилося. Не надійтеся. Його не буде. Надо подниматься всей Украиной, надо поднимать э, там народ. А чтобы там поднять народ, надо народ, он там он, э, запуган и изневерен. Э, его надо поднимать. Вот журналисты должны доносить любыми путями, через телевидение, через э, интернет, через ну, любыми путями. Газеты лежат, их никто не разносит. Вот, кто там разносил газеты, я сам лично видел, что как принесли, подъезд бросили, сбросили, так они и валялись. Никто их не разнес. То есть доносить через радио, любыми путями, чтобы человек, который мог видеть и слышать, э, что они не брошенные. Чтобы э, там не были бандеровцы э, фашистами и внуками э, дивизии СССР Личина которые хунтой, мы не пришли туда э, издеваться над ними, есть мясо, честное слово, есть мясо людей или продавать их на орган чем зарабатываем себе на жизнь. Это так там утверждают, это я сам слышал в Донецке, э, ну разве так можно? Они же не понимают, они не думают, что действительно, как я, дончанин, фашист, пришел куда в Сибирь, в Донецк, на один порядок, уничтожать надеюсь собственной земли. А кто, на Вашу думку, крим журналистов, вот Вы сказали, поднимать Украину, как Вы видите этот механизм, кто должен быть задействован, кто должен <гум> це... Знаете, я не специалист в этом деле, да, uh -huh. вот Вы журналисты, Вы, в этом деле, Вы специалисты. Я почему пожелал вам отваги и смелости. Но вы уже специалисты. Зачем вам еще специализму, специалист э, к вашему профессионализму нужно просто немножко дотваги и немножко смелости. Больше у вас ничего не отнять не надо. Вы вот на сегодняшний день я заметил в интернете, ну, в Фейсбуке конкретно уже там поменьше российских троллей, уже наших наших больше, уже наши немного, немного я бы сказал дают им прикурить. Молодцы. А от э, дуже багато знову ж таки, є в змін нарікань на скажімо, непрофесіоналізм, власне, керівництва Збройних сил э, чи тих силових структур, да, які очолюють антитуристичний. Э, я я і не обсуждаю прикази. І, і мягко говоря, говорят, я не обсуждаю свої прикази. І це прежде всего. Я просто вижу, за кем бы я пошел. За одним начальником, за другим. Кто как руководит. Дисциплина прежде всего важна. Дисциплина плохо. Руководство армии, вы сами понимаете, из чего состояла армия Януковича. Да, да будем говорить, всех пяти президентов нашей Украины, начиная от Кравчука которые первый внес лепту в разгром нашей армии. И кончая всех. То есть это пропаганда, чтобы люди не шли в армию, что армия это плохо, что там детям их нечего делать, что лучше вот закончить университет и в армии И внешних врагов у нас нет, от кого защищаться. Вот. И, а где заработать деньги? Это заработать спецпроизведение в Берку, в милиции, в ГАИ, в СБУ. Там можно деньги заработать, потому что что? Шестой отдел, к примеру, крышует там одно, там милиция другое, ГАИ третье. То есть люди идут в силовые структуры, которые созданы для подавления собственного же народа нашими правителями, для того, чтобы зарабатывать деньги. Я думаю, что зарабатывать нужно идти на заводы, фабрики, в бизнес. туда нужно идти служить, защищать Родину, а не бороться против собственного же народа. А армию, армию довели до того, что, мягко говоря, там тоже зарабатывали деньги. Продавая оружие, сдавая на металло ракеты, самолеты. Ну пусть меня простят те, которые этого не делали. Но в основной с моей массе я видел, что армия, какая армия, чем она вооружена и чего она стоит. То есть, особенно ну, высший офицерский состав. Если за лейтенантом, который готов пойти в подразделение Хоть куда, хоть какой бой, то начиная от майора, который там из-под тяжка где-то выглядывает подполковника, о которых мы слышали очень нелестные речи, вот, то за ними солдаты не идут. Они не только не могут руководить армией, они не могут принять решение. Поэтому если нет решения, да, и если на блокпосте нужно для того, чтобы открыть огонь, нужно получить откуда-то сдалека сверху приказ, то пока этот приказ будет принят, потому что никто не может э, самостоятельно взять ответственность да, на это, то блокпост расстреляет. Или расстреляет. все. Больше принимать там решение. Или оружие сдали. Ну, все. Понимаете? То есть у нас батальон тем отличается, что у нас командир умеет, умел и вернее, даже смог взять ответственность перед всем батальоном перед всей Украиной взять ответственность, отдавать приказы нужно приказы. И за... Поэтому народ идет и идет за ним, я думаю. Ну я иду, по крайней мере. Мои друзья, мои побратимы идут за ними и будут идти. До победы, до перемоги. А вот э, вы співпрац... Ну как таким термином и назву ну, з с другими подразделениями, ну, да, украинской. Так, наш батальон, я только имею ту, ту информацию, ту что mm -hmm. я имею, а, значит, наш батальон, а, вернее, через нашего командира а, имеет всю работу с другими подразделениями, будьте Азов, Непор, Непор-2 ну и воинские подразделения армии, они, ну это не мой, не мой, ну, так, так не мой уровень там mm -hmm. сотрудничество. Мой уровень выполнять приказы командира. И все. Сегодня вот, в Майдан уже на час свечи там 40 добровольцев да, как раз выезжают в Ну, до да, батальйону. Як, от, враховуючи цей факт і взагалі тенденцію, ви сказали ще, що воювати так швидко не, не закінчиться? Чи з часом боєздатність вашого батальйону, інших підрозділів, можна сказати, що ви відчуваєте більший прилив як допомоги, так і от цю власне? не боездатності и поддержку всей Украины за свою спину? Ну на сегодня я сегодня почувствовал. Вы знаете, может быть, какая-то вот информация, которая шла, отношение сегодня людей к даже самого Майдана, что нас поддерживает. Видите, мы же находимся в какой-то немножечко так изоляции. Нам некогда смотреть, нам слушать. Вот. Нам надо готовиться, готовиться на операции, идти на операции. Нам нужно подготовиться к всяким боевым, так сказать, случаям боевым, тем же операциям. Некогда всем этим заниматься. И а сегодня, да, я почувствовал, что народ нас поддерживает. Это легко, стало легче большинство за нами, Украина за нами. Но хотелось бы, чтобы еще правительство нас было более поддерживало. О чем? Вот мирное население, в кавычках, это мирное население, которое поддерживает сепаратистов, которое стоит на стороне сепаратистов. И сепаратисты сами, они граждане Украины. Мне бы хотелось, и это не моя одна мысль, это мысль всего нашего батальона, да, может быть и более других людей. О том, чтобы лишали гражданства. Вышел закон, чтобы лишали гражданства всех поддерживающих сепаратизм в Украине. То есть, если люди поддерживают другую страну, они наносят вред экономически, физически, своей родине, то я не считаю, они не есть патриоты родины, значит они не есть и не могут быть являться гражданами Украины. Вот. Поэтому мне так кажется, что в первую очередь сепаратистов нужно лишить гражданства. Вот, и поддерживающее население то также лишать гражданства Украины. Это, на мой взгляд, их не надо будет потом ни выгонять, ни ничем. Они сами уедут, потому что здесь они не будут иметь никакой возможности на дальнейшее проживание. Вот. Они не граждане. Разумеется. Я бы хотел ответить на первую часть вашего вопроса. Uh -huh. Что касается боеспособности нашего подразделения и увеличится а ли она со временем. Да, конечно, опыт приходит со временем. То есть, если мы больше будем воевать, тренироваться, то есть все наши военнослужащие, можно так сказать, не приобретут соответствующий опыт, сработаются, можно так сказать, друг с другом. Ну, mm -hmm. Як би однується, в принципі, добавить певні інших. Дякую. Ми... От звернення, скажімо так, до, до українців, до ваших співгромадян, до тих мирних людей, які щодня от від, відкривають новини, слідкують за ситуацією. Ми хочемо нашим гражданам українцям, патріотам. и украинцам те, которые находятся на юго-востоке, сказать. Спасибо тем, кто нас поддерживает. Спасибо за духовную поддержку, пусть она не материальная. Спасибо тем, кто не участвует в боевых, пусть они не могут, но они участвуют в сепаратизме. Они не выходят на все эти забастовки, Они уже нас поддерживают. Они не берут оружие. Они уходят подальше от э, сепаратистских э, лозунгов, пропаганд. Это большая уже поддержка для нас. И мы быстрее так закончим эту необъявленную войну. Мы быстрее сделаем нашу Украину цветущей, мы быстрее возьмемся за экономику нашей страны. Ведь у нас же как какое бы у нас не было, как говорят. Я не думаю, что это плохое правительство. Какое бы оно ни было плохим, но у нас еще нет карточек. Несмотря на то, что есть война, у нас нет продовольственных карточек. У нас ничего никто ни на что не обрезает. У нас все-таки есть инфляция, да, но и война же идет. Поэтому я думаю, что все-таки что работает у нас правительство, работает у нас народ. И мы благодарны этому народу за его поддержку. Ну, а пользуясь Да, моментом, мы приглашаем э, тех, кто имеет боевой опыт, э, патриотизм и э, неравнодушие э, к, э, к ситуации, ситуации в да, на нашей родине, э, то мы приглашаем прийти к нам в батальон, поделиться своим опытом принять участие в том, в том деле, я думаю, справедливом, которым, которым мы сейчас и наш батальон занимается. Чем занимается наша команда, чем занимается наш команд. Да, большая на нем ответственность, но если народ будет поддерживать нас, то все будет хорошо. И может быть не так будут печальные прогнозы, о которых я сейчас сказал. Добре, дуже вам дякую.